Для того, чтобы случилась авария, многого не нужно. Иногда достаточно нарушить правила одному из участников движения. Иногда машина выходит из строя. А иногда, для того, чтобы случилась беда, достаточно ночного времени суток и секундной потери бдительности. Именно невнимательность, по мнению свидетелей, стала причиной этого ДТП на улице Богатырской в Киеве. Тут водитель Митсубиши на полном ходу снес электроопору. Когда наша съемочная группа приехала на место аварии, вокруг машины, которая влетела в столб, было много людей. Нашего журналиста предупредили – электричество вроде бы никто не отключал, поэтому к машине подходить опасно. Там провод, провода оголенные, вон возле машины, аккуратно. Ага. Под напряжением в смысле. Ну, ну наверное да, свет вырвал. Но, рассмотрев столб поближе, наш журналист увидел, что тяжеленная опора просто вырвана с земли. Машина вместе со столбом вырвала и все провода. Ну вообще выкопал столбик, то все повырывало. Если было электричество земли, все осталось. После беглого осмотра места происшествия наш журналист попытался выяснить, что же спровоцировало водителя Мицубиши внезапно съехать с ровной и хорошо осветленной дороги прямо в столб. Можно было бы заподозрить, что машину кто-то подрезал, но водитель не смог объяснить, как такое произошло. произошло? Без, без понятия, я не знаю сам. Но если водитель не смог сказать, что стало причиной аварии, факты и свидетели говорили о том, что столкновение случилось так. Водитель Митсубиши едет в направлении Выжгорода. Внезапно машина сворачивает со своей полосы, уходит вправо и врезается в железобетонный столб. В результате удара весь передок машины разрушен. Без пострадавших, к сожалению, не обошлось. В момент аварии в салоне Митсубиши было пять человек. Двоих пассажиров забрали в больницу. Поехал в больницу, ушиб голеностопа, мягких тканей, гиперкризис. Как ни старался наш журналист, но не нашел на дороге следов от шин. Ни от резкого поворота, ни от торможения. Что стало истинной причиной аварии, выяснять должны инспекторы. Буквально через несколько часов после этой аварии в другом районе Киева случилось фактически идентичное происшествие. На Голосеевском проспекте с дороги слетела Toyota Camry. Но если в первом случае водитель Mitsubishi не смог объяснить, как все случилось, то в этом поговорить с водителем Toyota просто не вышло. На месте аварии его не оказалось. Что стало причиной аварии, также непонятно. Но, как говорят свидетели аварии, вероятнее всего причиной всему стала невнимательность водителя. Дорога, где произошло ДТП, сужается с четырех полос до двух. Возможно, водитель не заметил предупреждающих об этом знаков. Больше видео с мест происшествий вы найдете на официальном канале Магнолий ТВ в Ютубе.